мероприятия с учетом знаний физики учащихся по теме суд над инерцией. Встать! Суд идет! Я на нашем заседании Полякова Мария, суд заседателей Рупичева Юля и Стриженки Марьяна. Защиту представляет Бурковская Катя главный обвинитель и Маша. Сегодня слушается дело номер один по обвинению инерции. Она обвиняется в том, что по ее вине происходит масса транспортных катастроф. Мотоциклы и велосипеды разбиваются на гонках, происходит крушение составов и во множестве других преступлений. Мы призываем сегодня обстоятельно разобраться в поставленном нами вопросе со справедливостью и беспристрастностью, выслушать показания свидетелей и вынести справедливый приговор. Вести подсудимую. Установим личность подсудимой. Подсудимая ваша фамилия, имя, отчество. Инерция физическая. Ваши родители. Галилео Галилей и Исаак Ньютон. Ваша биография. Древнегреческий ученый Аристотель считал, что движение тела, вызванное действием какого-то другого тела, должно само собой при при прекратиться, так как именно покой является естественным состоянием физического тела и всем телам свойственно стремление к покою. Он поражался, почему камень, выпущенный из его руки, продолжает продолжает лететь, отделившись от руки. Ответ, ответ на этот вопрос был дан моим рождением спустя две тысячи лет Виталии, великим ученым Галилею Галилеем. А позднее, в 1678 году, точнее, сформулировал его Исаак Ньютон. Что вы собой представляете? Свойство тела сохраняет состояние покоя или равномерного прямолинейного движения, когда на тело не действуют другие тела. Есть ли вопросы к обвиняемому обвинению? Нет. У защиты? У меня есть вопрос. вопрос. Будут ли принимать на внимание тот факт, что родителям Инеты были такие велики, великие люди, как Галилей Галиле Галиле и так не Суд рассмотрит все факты. В таком случае будут ли судьи нисходительны к подсудимой, учитывая услуги ее, ее родителей? Суд учитывает все факты. У меня пока все. Если вопросы к подсудимой у заседателей, кому вы принадлежите? Всем делам, абсолютно все. Образ применения ваших сил. Физика, техника, жизнь. Поступили телеграммы. Телеграмма 1. Я Аристотель, один из величайших мыслителей древности. Заявляю, что суд этот считаю неправомерным. Все описанные вами заслуги и преступления не имеют никакого отношения к так называемой вами энергии. После прекращения действия на тело других тел первое не должно двигаться. Телеграмма 2. Я Галилео Галилей, великий физик средних веков. Приветствую ваш курс. Ибо каждый, кто стремится почти читание природы, достоин уважения. Пусть наука даст вам мужество, устоять перед любыми пытками мерзкой жестокой инквизиции. Успех вам, друзья и коллеги. Телеграмма 3. Я сэр Исак Ньютон, английский физик и математик. Рад, что законы природы не оставили ваши души равнодушными. Спорте. Скоро родится истина. И если вы ее отыщете, то первый закон механики, закон инерции, откроет вам дверь в чудесный мир науки. Теперь переходим к заслушиванию показателей свидетелей. Свидетель Ищенко. Я очень волнуюсь. Я никогда не выступал на суде. Но то, что я видел, было ужасно. Я не могу молчать. Дорогу Женщина. Внезапно из-за поворота появилась громадная машина МАЗ. Женщина была сбита машиной, потому что из-за инерции машину внезапно остановить нельзя. Э, свидетель Бондик. Я очень люблю спорт. Часто по телевизору смотрю спортивные передачи. Недавно транслировали велогонки. Я видел, как велосипедист натолкнулся на камень, случайно попавший на трассу. Велосипедист перелетел через руль и упал, а велосипед отлетел на другую сторону и попал на трассу. Велосипедисты, ехавшие сзади него, натолкнулись на велосипед и из-за инерции не сумели затормозить. Гонки были сорваны. сорваны. Я прошу всех сидеть в этом зале, относитесь очень серьезно ибо многие из нас страдали по вине обвиняемой. Вспомните факты, примеры из вашей жизни, изобречающие эту преступницу. Свидетель Листопад. Здравствуйте. Я ехала в троллейбусе. Вдруг он внезапно остановился, а люди по продолжали двигаться. Многие из них ударились. Я тоже не удержалась. Налетела на впереди стоящего мужчину и вступила в Он ругал меня. А виновата вашим инерциям. Свидетеля Витясяна. Меня мама попросила например, на преднастол перед обедом. Я не стал тарелку с поставила на стол, отступила инерцию, выплеснулся на скатерть. Мама ругала меня, но ведь я не виновата. Свидетель Марченко. Моя бабушка лежит в больнице со сломанным ногой. Она по дороге, а дорога была скользкой. Поехали вперед, А сама она из инерции не могла двигаться так быстро. Упала и сломала ногу. Вызываются свидетели защиты. Свидетель Худякова. Здравствуйте. Меня мама попросила вытряхнуть ковер. Я палка ударяла по ковру. Он отходил в сторону. А пыль из-за инерции оставалась на месте. Если бы не инерция, не вычистила бы я кого-то. Свидетель Забаров. Здравствуйте. Благодаря инерции велосипедисты не все время крутят ногами. Набрав скорость, они прекращают работать ногами, а велосипед продолжает ехать по инерции. Товарищи, сидящие в зале, постарайтесь вспомнить, сколько хорошего сделала для вас подсудимая, и сообщите эти факты в суду. Свидетель Мазуренко. Здравствуйте. Мой дядя Столя. И мне много раз приходилось видеть, как он насаживает молоток на ручку. Он ручкой ударяет по столу, молоток по инерции продолжает двигаться и крепко усаживается на ручку. Если бы не инерция, мой дядя никогда бы не засадил молоток на ручку. Свидетель Смешков. Инерция помогает толканию ядра. смысле, оттолкнувшие ядро, и оно летит дальше по инерции. Ничего. Слово предоставляется главному обвинителю. Уважаемый Дорогие товарищи, зачем вы здесь собрались? Ведь вина подсудимой очевидна. я не могу понять, как здравомыслящий человек может защищать эту закорнялую преступницу. Ведь вина подсудимой очевидна. Кто, каждый из нас ощущал на себе издевательство подсудимой. Кто из нас не падал, столкнувшись. Не по ее ли вине сталкиваются машины, ударяются причалы корабли. Посмотрите на нее, ей стыдно. Она знает, сколько понадобилось рядов штурманам, чтобы точно рассчитать, где сбросить елочку полярникам на Новый год. А сколько по ее вине зарегистрировано травм. И кто-то еще пытается говорить о ее невиновности. Остановите это, товарищи! Слово предоставляется главному защитнику. Если рассматривать поступки и инерции с юридической точки зрения, то нужно заметить, что достоинство инерции больше, чем недостатков, так как вышеуказанное используется как в быту, так и в технике. Приведем пример. Хороший, очень хороший шофер благодаря инерции сохраняет литры бензина. Правда, если неосторожный, легкомысленный и чересчур замученный пешеход, к тому же не знающий элементарных правил уличного движения, внезапно появляется перед движущейся машиной, то она после торможения, проезжая несколько метров, особенно гололед, из-за инерции может сбить его. Но в приведенном выше примере виновата не инерция, а пешеход. Споткнувшийся человек обычно обвиняет инерцию, а не самого себя и свою неосторожность. А именно инерция в данном случае помогает человеку, заставляет его смотреть под ноги, быть внимательным, когда он идет по улице, можно привести еще множество примеров, в часть из них вы уже слышали, показывающих помощь инерции человеку, например, в спорте, трамплин, прыжки метания. Эта инерция устанавливает мировые рекорды. Именно она, а не что-то другое. Более того, я считаю, что мы должны инерцию поблагодарить, так как если бы вышеуказанное не существовало, все планеты бы сошли со своих орбит, Луна бы упала на Землю, а Земля, в свою очередь, упала бы на Солнце. У меня пока все. Суд удаляется на совещание. Наш суд был скорым и правым. Внимательно выслушав обе стороны, Суд пришел к следующему решению. Учитывая некоторые отрицательные стороны деятельности подсудимой, суд, тем не менее, полагаясь на свой собственный опыт, на речь уважаемой защиты и показания свидетелей защиты, считает большую часть обвинений преувеличенными, а по всему постановляет с учетом полезности положительных сторон действия инерции и вредности отрицательных всемирно расширять использование положительных и вести борьбу с отрицательными, для чего неустанно изучать и глубоко осмысливать законы физики, проникать в тайны природы и ставить их на службу человеку. Заседание суда считаю законченным.